Приветствую всех на канале, меня зовут Наталья, и сегодня мы с вами украшаем шарф покраски и делаем вот такую интересную выкладку. Как делать шары в сатине я показывала в розовом цвете, можно посмотреть. Сегодня я декорирую шарф покраски, у меня диаметр 8 сантиметров. Я показывала, как декорировать шар в сатине, но именно эта выкладка не была показана. И по просьбам, конечно же, я поделюсь. Я делаю разные шары в покраске, в сатине, в шелке, в бархате, и каждый сможет выбрать для себя то, что ему по душе. Как я уже говорила, шар у меня диаметр 8 сантиметров. Я буду использовать стразы. У меня размер страз 6 на 10 миллиметров и 7 на 16. Вот такие же, только другого цвета. Мне понадобится бантик. Бантик я делала на шаблоне 9 сантиметров. И лента у меня 2,5 сантиметра. Также мне понадобится лента с петельками, стразовая цепочка, филигрань. Размер филиграни у меня 80 миллиметров на 35 миллиметров. И у меня вот такая стразовая жемчужная цепочка. Начинаю работу с того, что подклею ленту с петельками. Она у меня 7 миллиметров. И я уже заранее нарезаю отрезки. Так удобнее работать. Когда много шаров я делаю, то заранее нарезаю и просто потом их всех подклеиваю. Наношу клей я прямо из тюбика и вот так распределяю его, чтобы он у меня никуда не пополз. И подклеиваю на заготовку, где шов. Даю закрепиться и затем продолжаю подклеивать. Устанавливаю шар на стакан или в стакан, как кому удобнее. И наношу клей. Наношу клей сразу на всю ленту. Вот я тут просто на всю. И теперь носиком вот так все разглаживаем. И одним махом я подклеиваю. Так, у меня клей на руках. Подклеиваю полностью. Вот так всю ленту на шар. Под углом 90 градусов подклеиваю следующую ленту. Если у вас такой же дизайн, как у меня. Если нет, и у вас тут лепнина или что-то еще, то, конечно, вторая лента вам не нужна. Так, все вымеряю и продолжаю подклеивать. Снова укладываю на стакан. Когда я подклеиваю вторую ленту, я подклеиваю наполовину. Придерживаю пальцем, смотрим по сторонам, чтобы у нас все ровно укладывалось, и подклеиваем. И продолжаем. Теперь оформим верхушку. Я заранее подрезала нужное количество мне цепочки. Так, упала. И теперь наношу клей. У меня будут 3 цепочки стразовая цепь и 4-я цепочка стразы с жемчугом. Я так обильненько наношу клея. В своих видео я уже не раз показывала, как это делать. Но сегодня повторюсь еще раз. Вам очень понравились подробнейшие уроки, поэтому они занимают немного дольше по времени, но зато я стараюсь все подробно объяснить. И вот вы видите, у меня полностью все замыкается. Так, не ту цепочку взяла. Извините. Так, следующую цепочку также укладываю и все пододвигаю. Так, пинцет найду. Затем укладываю 3-ю. И когда буду подклеивать 4-ю цепочку, я нанесу клей аппликатором, чтобы склеить и цепочку между собой, и наверху, чтобы более все крепко у нас. Так, мой клей.
Да что ж такое клей, клей, клей? Ну, образовался пузырь воздушный, поэтому клей. Я всегда держу аппликатор носиком вниз, но вот видно сейчас у меня он полежал по-другому. И третью, четвертую цепочку я полностью вот укладываю, подклеиваю все между собой. Так, одно звено надо подрезать. В ходе работы все корректируется. И все края между собой обязательно подклеить. Извините. Все поправляем, прижимаем и сушим. Две цепочки я склеиваю между собой. Мне нравится, когда это одинаково вот смотрится, где жемчуг и стразы. Но также можно подклеить и в шахматном порядке, кому как нравится. Если у нас эта лента идет сверху, значит начинаем подклеивать с нижней ленты, чтобы у нас все получилось крест-накрест. Я беру клей и наношу клей вот сюда примерно. Так, чуть-чуть больше клея нанесла, чем надо. Растягиваю. Нанесла клей примерно 1,5 сантиметра. Беру цепочку и подклеиваю ее. Придерживаю пальцем и прижимаю к верхушке. И, конечно, все поправляю и даю закрепиться. Ну, а теперь все так же, как мы с вами делали до сих пор. Отодвигаем цепочки, наносим клей. Я наношу достаточно много клея на середину ленты. И теперь по краям ленты укладываю цепочку. Оставляю между цепочкой примерно 1 миллиметр. И теперь я вот так пальчиками все собираю и прижимаю. И получается все очень ровненько. Снова раздвигаю цепочку, придерживаю пальчиком, наношу клей и приклеиваю цепочку. И так продолжаю работу. В одном наборе можно сочетать разные виды цепочек. Это очень красиво смотрится. И продолжаю работу. Снова беру клей и наношу вот сюда под низ. Начинаем подклеивать снизу цепочку. Наношу как на цепочку, так и на ленту. Снова беру склеенные 2 цепочки. Вот я их держу прямо пинцетом. Укладываю, оставляю 1 миллиметр. И теперь пододвигаю. Тем самым пододвигаю клей, и все между собой подклеивается. И даю закрепиться. И продолжаем работу с одной стороны и с другой. Шар у меня подготовлен, и пока отложу. Сейчас расскажу про бантик. Бантик я делала на шаблоне 9 сантиметров, и меня спрашивают, почему у меня вот такой вот бантик. Очень интересный. Это обыкновенный бантик. Я всегда делаю вот эти края немного подлиннее. Сейчас мне это не надо, поэтому я подрезаю и обрабатываю. Исхожу из того, чтобы вот у меня край почти был такой же, как и длина вот этого бантика. И когда я его склею, вот он будет вот таким. И также подрезаю вторую часть, нижнюю. И когда я подклею, вот бантик будет вот таким. Наношу на заготовку достаточно много клея и подклеиваю бантик. Сажу его сверху вниз. И немного вот так придавливаю, чтобы задняя часть бантика подклеилась. И даю закрепиться. И сейчас подклеим филигрань. Мне задали вопрос, где взять выгнутую филигрань. Мы ее просто сами подгибаем. Я
Вот прямо на глаз беру, вот так подгибаю. И вот этот угол поднимаю вот таким образом. У нас получается вот такая волна. И примеряем. У меня вплотную все садится. Беру тот же универсальный клей и наношу клей вот на эти части. Ни по бокам и вниз не надо, чтобы у нас клей нигде не вылез. Вот я наношу клей, достаточно много клея, и дам ему немного засохнуть, немного закрепиться. Клей у меня подсох, и еще немного клея наношу наверх. Вот вы видите, сразу я не подклеиваю. Также даю немного клею закрепиться, и чтобы он превратился в гель. Переворачиваю заготовку. Вот здесь у меня клей. Убираю лишнее. Придерживаю и подклеиваю. Подклеиваю сверху вниз. Вот, укладываю наверх, посередине и прижимаю. Придерживаю чуть-чуть пальцем, сдвигаю, если у меня чуть криво. Вот поэтому мы не наносили клей вот сюда вниз и на бока, чтобы ничего не испачкалось. Все у меня ровно, вверх. Теперь я просто прижимаю вот так пинцетом и держу, и даю закрепиться. Первым делом я наношу клей на центральную часть и подклеиваю камень. И сейчас покажу вам маленькие секреты, которые ускоряют работу. Пока клей немного будет подсыхать, вот я наношу достаточно много клея. И теперь средний камень подклеиваю. И немного отодвину его. Нам надо подготовить цепочку. Я обычно подготавливаю все сразу и затем быстро все подклеиваю. Главное обработать вот этот камень. На одну сторону я режу 9 штучек со звеньев, на другую 7 штучек. Следующие камни у меня будет 8 и 7. Я сразу подрезаю, и поэтому у меня все быстро получается. Теперь у меня камень немножко закрепился. Наношу клей. С одной стороны, с другой стороны. И беру длинную цепочку и устанавливаю. Вот вы видите, один край длиннее, другой короче. И вторую цепочку сразу же устанавливаю с другой стороны. И, конечно, края между собой закрепляю. И это как раз поддержка для камня. Вот камень, получается, у нас не висит в воздухе, а полностью в цепочке. Снова беру клей и наношу его вот сюда и на нижнюю часть. И подклеиваю два следующих камня. Вот сюда и наверх. Не всегда все с первого раза получается. Даже так будет удобнее. Все поправляю и даю немного закрепиться. Теперь наношу клей вот так со всех сторон. Сюда. Достаточно много клея. И сюда. Чтобы все подклеить. Убираю клей. Теперь беру одну цепочку. 8 звеньев укладываю вот сюда. На один бок. Края подклеиваем. И вторую цепочку. Также 8 звеньев на нижнюю часть. Вторые цепочки. 7 звеньев. Вот сюда. Все между собой. И еще одну цепочку сюда. Все между собой.
Теперь наношу клей, чтобы подклеить вот эти треугольные, не треугольные, а вот эти вот острые стразы. Вот здесь у меня будет и вот здесь. Видите, я много клея наношу. И именно уже, когда я знаю, где мои стразы будут, то тут уже можно смело наносить клей. Все будет держаться. И вот у меня все цепочки между собой, все склеится. То видите, я никогда не провожу через камни клей, чтобы случайно не попало что-то и все испачкало нам камни. Убираю клей. А теперь я просто беру стразы, вот так удобненько, и подклеиваю. С одной стороны и также с другой стороны. Сначала посередине. И вот так. Продолжаю работу. Здесь у меня будут стразы и здесь. Так что наношу сразу клей и сюда, и сюда. Убираю клей и подклеиваю. Острием вверх у меня идет. Теперь вот между вот этими стразами также наношу клей. И буду подклеивать стразы микс разного размера, чтобы создать опору для этих страз и еще больше блеска добавить. Вот, я упираю прямо туда, вот вовнутрь стразину подпираю. И все у вас будет держаться. Извините, камеру дернула. И также можно заполнить какие-то пустые места стразами. Вот здесь у меня филигрань цветочки. И я заполняю вот пустые места. Это уже по вашему желанию. Здесь можно добавить камней или не добавлять. И, конечно, размер камней тоже подбираете по своему желанию. Вот эти сюда у меня пойдут побольше. Заказала разную филигрань, придет, буду показывать вам разные узоры. Вот и все. Мои заготовки задекорированы. Как вы видите, немного терпения и старания, и все у вас получится. А вам какие больше нравятся, в сатине или в покраске? А на сегодня все. Надеюсь, урок понравился, был полезен, и вы узнали что-то новое. Творческих успехов вам и до скорой встречи. Пока-пока.